Тайсон, что делаешь? Тайсон, чего ты делаешь? Ты уже ел сегодня много раз. Вас толпа целая приходила, я давала на всех, ты всех выгнал и за них все съел. А какой ты? Я сейчас тебя засекочу. Ты почему меня за палец хватаешь, а? Динь-динь-динь-динь. Дай-ка пузо свое, а? Дай пузо свое. Ну что ты такой голодненький, что ли? Ты голодненький, что ли? Маленький. Да подожди ты.